Доброе утро, компания Zapkia, Kia Sportage 2011 года с пробегом 263 439 километров. Вот только застучал. Давай заведем. Ну что, путь один. Ездила девушка. Наверное, поэтому машина столько прошла, потому что папа следил за маслом, девушка следила за тем, чтобы быстро не ездить. В итоге снимаем двигатель, разберем и посмотрим с вами, что с ним. Так, двигатель наш разобран. Как и предполагалось, 260 тысяч сделали свое дело, но, кстати, видели гораздо хуже. Тут даже еще не совсем все. Не знаю, видно вам, нет. Задирчики тоже в цилиндрах, вот они пошли. Цепь человек за 263 тысячи ни разу не менял. Натяжитель вышел далеко, будем менять новую цепь, растянута. Что сказать по вкладышам? Вкладыши, как ни странно, в идеале. Выработки почти нет, коленвал хороший. Соответственно, отдаем блок на гильзовку. После этого заменим маслосъемные колпачки на голове и замеряем стаканчики и приведем в норму зазоры. Всем удачи, приезжайте, сделаем. Ну что, наш рыженький мустанг с пробегом 263 тысячи готов. Уже 1000 раз его показывали, просто лишний раз подтверждаем работу. Все работает тихо, никаких стуков, ничего. Так что еще одна машина возвращена к жизни. Приезжайте к нам. До свидания. Всем пока.